Com licença, mas temos jornalistas portugueses agora nesta sala. Добрий вечір, шановні колеги. Починаємо після матчу прес-конференцію. Головний тренер команди «Динамо» Сергій Ребров готовий відповісти на ваші запитання. Boa noite, vamos começar a nossa conferência de imprensa com Sergei Rebrov, treinador do Dinamo, que está pronto a responder às vossas perguntas. Після, пане Сергію, якщо можна, невеличкого експрес-коментарю до матчу, а потім запитання-відповіді. Будь ласка. Ну, конечно, знали, что будет тяжелейшая игра, и на таком уровне, я говорил на пресс-конференции, команды не прощают наших ошибок. К сожалению, мы допустили ошибки, сами не реализовали достаточно моментов, и всегда сложно играть, когда с первых минут проигрываешь 0-1. Но зашел президент в раздевалку, поблагодарил ребят, я их поблагодарил. Да, создали моменты, не забили, пропустили. Очень обидно проигрывать, я расстроен, все расстроены. Нужно идти дальше, впереди у нас чемпионат, и ничего не потеряно в Лиге чемпионов. Будем драться, будем стараться выходить с этой группы. Antes, pequeno comentário por parte do treinador. Obviamente, não ficamos muito contentes. Houve muitos erros cometidos pelos nossos jogadores, mas isso é jogo, pode acontecer de tudo, mas é sempre desagradável quando a equipa, tendo tido ocasiões, bons momentos, começa a perder desde os primeiros minutos do jogo. Mas, no entanto, o presidente entrou no vestiário, agradeceu os rapazes pelo jogo de esta noite e temos sempre as nossas esperanças, temos o nosso campeonato, muitos jogos responsáveis, nada é perdido neste momento. Ваше запитання, будь ласка. Дмитрий Якимов, журнал «Футбол». Сергей Станиславович, после сегодняшнего тура, возможно, команде потребуется менять стратегию на турнир. Считаете ли вы, что это может быть рациональным? И есть ли для этого ресурс, за счет чего можно будет это сделать? Спасибо. Ну, я очень надеюсь, что будет ресурс. К сожалению, сейчас выпало несколько футболистов из-за травм, но мы работаем с теми футболистами, которые есть, и сейчас я не думаю, что нужно менять какой-то план. План на каждую игру — выигрывать, выходить, настраиваться. Еще раз повторю, это уровень Лиги чемпионов, выше уровня нет. И мы все должны понимать, что одна ошибка здесь решает очень многое, как произошло сегодня, как произошло в матче с Наполи в домашнем. Конечно, 2 матча дома проигрывать очень обидно, но еще раз повторю, на таком уровне никто не прощает наших ошибок. Pergunta, mas depois do jogo que acabamos de ver esta noite, com toda a probabilidade, haverá necessidade de fazer certas mudanças, transformações, pensar na estratégia do jogo se houver recursos suficientes. Mas existem esses recursos? Resposta. Bom, esperamos que não tenham acabado ainda esses recursos. Claramente temos outros problemas, temos alguns jogadores lesionados, mas o programa é sempre igual, é sempre o mesmo, porque queremos vencer, estamos sempre dispostos a vencer em cada jogo. Bom, vamos ver o que acontece no futuro. Артем Жилковский, Динамо Киев. Сергей Анатольевич, 2 вопроса, если можно. Первое, не ошиблись ли вы со средней линии? Показалось, что игроки были сильно ориентированы на оборону и мало на атаку. И не поздно ли вышел Цыганков, или он в своем состоянии только может сыграть 15 минут? Спасибо. Ну, так, я не знаю, в ком ошибся или нет. Буяльский вышел после травмы, он тренируется ровно 5 дней. Цыганков вышел после травмы, который тренируется 5 дней. Какого-то особого выбора в центре поля не было. Да, можно сказать о Рыбалке, но сегодня я выбрал Никиту. И посмотрим. Сейчас я не хочу вообще разговаривать о персонале. Конечно, когда мы соберемся всей командой, поговорим серьезно, также после каждой игры. И здесь я не хочу затрагивать персонали. Это ненормально. Конечно, сегодня мы проиграли, и 100% были мои ошибки, и было достаточно. Мы их проанализируем, и, надеюсь, все вместе проанализируем свои ошибки и будем идти дальше. Pergunta, mas
não terá sido um erro cometido pela vossa equipa? Quer dizer, refiro-me ao jogo na linha, no centro do campo, jogo demonstrado pelos médios, porque parece que pensavam muito na defesa e não pensavam particularmente no ataque. E depois, a substituição, a entrada no campo de Tsigankov, porque é que sucedeu tão tarde? Ou ele pode durar só 15 minutos? Resposta. Bom, claramente, nós fazíamos sempre os nossos programas, só que o jogo significa também muitas correções. E no que diz respeito aos jogadores que apareceram nos últimos minutos do jogo, bom, eles tinham lesões e começaram a treinar só 5 dias antes do jogo. Eu não queria falar das personagens, dos jogadores concretos, vamos fazer muitas análises, de todas maneiras, os erros são também meus, mas vamos analisar tudo muito detalhadamente. Є ще запитання, будь ласка? Há outras perguntas? Прошу вас. Евгений Савчук, газета «По-украински». Сергей Станиславович, но после сегодняшнего матча динамовской молодежи в юношеской лиге все-таки ощущается, будем откровенны, контрасты по результату, да и по качеству игры, наверное. Все-таки есть ли у вас вот после сегодняшнего вашего матча понимание, что, может быть, активнее как-то надо ротировать состав? Ну, я не имею в виду даже Лигу чемпионов вообще во всех играх. Да, конечно. Что многие игроки, извиняюсь, просто уже давно переросли уровень юношеской команды и просто бьются в дверь первую. Вы серьезно считаете, что игроки Ю-19 готовы сейчас выйти и конкурировать в Лиге чемпионов с командами, с которыми мы играем? Я очень этого хочу. Сейчас мы подпустили Цыганкова, он выглядит неплохо. Но у молодежи есть нестабильность. И сейчас вы считаете, что сейчас мы можем 4-5 человек Ю-19, даже вы не говорите Ю-21, вы говорите Ю-19, бросить в первую команду. Они, поверьте мне, тренируются с первой командой. Сейчас мы говорили с президентом, и я вижу перспективы многих ребят. Но сейчас бросать их в Лигу чемпионов, это, я считаю, не очень нормально. Есть футболисты, которые опытные, которые прошли что-то. Сейчас 100% мы буквально 10 минут назад говорили с президентом. 100% половины команды Ю-19, многие из Ю-21 поедут на сборы и будут с первой командой и будут там доказывать. Но для этого нужно время. Сейчас я рад за этих ребят. Сегодня я смотрел желание, я видел игру, так же как игру с Наполи, так же как с Бешикташем. Но сейчас в этом возрасте важно, чтобы в первой команде для начала был костяк каких-то игроков, на которых держалась команда. Сейчас есть команда неплохих игроков, но у нас нет костяка команды, нет лидеров в команде, к сожалению. Да, мы выходим, мы стараемся, мы делаем, но я думаю, все это видят, нет лидеров в команде. К примеру, в Атлетико Мадрид Симеоне строит свою команду на лидерах, там есть 5-6 лидеров, и он об этом говорит, заявляет. И вокруг этих лидеров я строю команду. Можно подпускать и молодежь, но пока, надеюсь, лидерам им не родишься, им надо становиться, им действительно нужно проявлять характер. И я с удовольствием, поверьте, и сейчас буду привлекать, и дальше буду привлекать Ю-19 e Ю-21 ribet. Pergunta, no jogo desta noite vimos certo contraste entre o nível demonstrado pelos jogadores que têm diferentes idades, quer dizer, entre os mais espertos e os jovens. Talvez haverá necessidade de pensar em aproveitar mais ativamente os jogadores jovens, os sub-21, os sub-19. Resposta, mas claramente que tratamos sempre de aproveitá-los para que joguem mais, para que possam adquirir mais experiências. Por exemplo, o mesmo Tsigankov agora joga cada vez mais, mas são bons rapazes, têm capacidades, mas em muitos casos são muito jovens para participarem ativamente nos jogos da UEFA, da Champions League, porque é uma coisa demasiado responsável.
É preciso que haja um pequeno grupo de líderes na equipa, como faz, por exemplo, o treinador do Atlético. São 5, 6 jogadores principais, os mais importantes. E é mais ou menos deste modo que tem que fazer a gente. Mas um jogador jovem não pode ser líder desde os primeiros tempos, porque tem que adquirir certas experiências. Олександр Даниленко, будь ласка. Ну, последние результаты «Динамо» не очень радуют. И вы сейчас говорите, что нету костяка в команде, нету лидера. Видите ли вы, как можно из этой команды, которая сейчас есть в вашем распоряжении, сделать ту команду, в которой можно будет гордиться ее результатами? И сколько времени на это нужно, на ваш взгляд? Я не знаю, сколько на это нужно времени, но в любом случае нужно думать о тех футболистах, которые потеряли мотивацию играть в этой команде, потеряли, ну, это громко сказано, играть в команде. Я уверен, Динамо Киев каждый хочет играть и каждый стремится. Но для этого нужно находить мотивацию, тренироваться каждый день, выходить и пахать в каждой тренировке. И если футболисты потеряли эту мотивацию, некоторые у нас есть вот это. Я не собираюсь сейчас об этом говорить. Мы об этом говорили с президентом. Зимой, если действительно до зимы мы не увидим прогресса в этих игроках, и президент со мной согласен, мы должны прощаться с этими игроками, несмотря на то, что у них там есть долгосрочные контракты. Поэтому для меня важно, придет 19-летний пацан, будет пахать, да я его поставлю, конечно. Но для этого нужно время, для этого нужна смена любой команде, даже если они что-то выиграли. В прошлом сезоне выиграли чемпионат, в позапрошлом выиграли чемпионат. В любом случае нужно обновление, нужно, чтобы немотивированные игроки уходили или их продавали, и приходили новая свежая кровь, при которой те игроки, которые остались, увидев 3-4 новых футболистов, увидев конкуренцию, они будут работать совсем по-другому. Мы все на это надеемся. Я так же, как и вы, очень хочу увидеть ту команду, которая была в прошлом сезоне, в позапрошлом. Для этого нужно каждому из нас, и мне, и футболистам, много работать, в первую очередь, на тренировке. Pergunta: os últimos resultados mostrados pela equipa Dinamo são um bocado tristes, não são muito positivos, mas o senhor falou apenas da necessidade de uma base dos jogadores mais importantes que possam constituir essa base na equipa. Mas será possível, segundo a sua opinião, e quanto tempo é que se precisa? Resposta: eu não posso saber de quanto tempo precisamos para conseguirmos isto. Mas há outra coisa importante, há certos jogadores que talvez terão perdido a motivação necessária para jogarem, para participarem nesses jogos verdadeiramente importantes. Então, já falamos nisso com o Presidente, se até ao inverno continuarem na mesma condição, deveríamos romper os contratos, apesar de tudo. E, por outro lado, se o rapaz de 19 anos, se a gente ver que ele joga bem, que tem motivação, então poderá também substituir os mais velhos e os mais espertos. Mas todo mundo tem que trabalhar duramente para isso. Будь ласка, ваше запитання, заключне воно буде. Сергей Забуранный, 112 UA. Сергей Станиславович, какие вы выделили бы основные причины поражения вашей команды? Ранний стартовый пропущенный гол, который, вероятно, поломал стартовую схему игры, или сложности выхода из-под прессинга, или какие-либо другие причины? Спасибо. Да, этих причин много. Конечно, ранний гол, он меняет любую тактику игры, любую стратегию игры, но я думаю, так же, как и с Наполи, когда мы пропустили мяч, даже играя в десятером, мы старались, мы атаковали. Сегодня то же самое. Пропустив мяч, мы шли вперед, пытались создавать. Но еще раз повторю, мы играем на высочайшем уровне. Сейчас я не могу вам дать стопроцентный анализ, почему мы проиграли. Нужно посмотреть игру, проанализировать. Но еще раз повторю, я не видел, что у кого-то из ребят не было желания играть, не было желания отыграться, идти вперед. Да, в конце уже некоторых из-за достаточно интенсивной работы не хватало сил, особенно в центре поля. Это непросто. Но нежелания не было, все старались, создавали моменты, не забили. Но
сожалению, проиграли. Сейчас я не могу дать анализ, почему это произошло. Pergunta, mas o que é que pode dizer a propósito das razões dessa derrota? Terá sido o primeiro gol nos primeiros minutos do jogo ou talvez o cansaço de alguns jogadores, o bloqueio, o pressing oferecido pelo Benfica? Resposta, há muitas razões. Ainda não posso explicar tudo detalhadamente porque teríamos que fazer uma análise. Mas de todas as maneiras, como no jogo com Napoli, a vontade não faltava e apesar de tudo, todas as circunstâncias, todos tinham vontade de jogar, de obter um resultado positivo. Mas eu digo mais uma vez que o nível desse torneio é muito alto. Trata-se da Champions League, da UEFA, e por isso, a vontade é muito, isso é muito bem, mas não é tudo. De momento é tudo o que posso dizer, porque teremos que analisar tudo do primeiro ao último instante desse jogo. Спасибо. Obrigado.